Снимаю такое тег-видео, оно будет немножко с юмором. Надеюсь, недоброжелатели получат ответ на свой вопрос в серединке видео, а кто-то просто узнает мою такую реакцию, мое такое мнение на некоторые вопросы. Вот, многие подписчики повторяются вопросы, поэтому я думаю, это будет такое интервью без слов, как вы уже поняли по названию видео. Всем, кому интересно, смотрите дальше. Итак, первый вопрос. Дела у тебя сегодня? Как ты реагируешь, если получаешь хорошие комментарии? Реагируешь, если ты не получаешь то, что ты хочешь? Как ты выглядишь, если ты недовольна? Ты не снимаешь никакие видео. Вспомнить свой первый комментарий. Если произошла с тобой неловкая ситуация на улице. Стой! Убью, студент! Какой у тебя смысл жизни? Реагируешь на негативные комментарии. Мир без тебя. Выражение лица описывает твое верное существо. Ну вот, такой был небольшой тег. Надеюсь, всем понравилось. Если понравилось, ставьте лайк. Если не понравилось, то ставьте дизлайк. Буду всем рада и все приму. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.